Кто или что у тебя на пороге? Давай смотреть, что там или кто там получается. А ты чего-то ждешь? Давно ждешь, что будут меняться какие-то события. Был обман, было предательство со стороны человека из прошлого. Сейчас тебе трудновато. Так кто на пороге-то у нас? Слушай, объявится кто-то. Объявится человек, пришлет весточку, чего хочет. Знаешь, хочет, чтобы ты не сердилась на него, чтобы ты была к нему благосклонна, чтобы ты простила ему все его проступки, все его прегрешения. Но он приехать хочет прям. Приедет, а у тебя к нему какой-то, знаешь, вот нет, не могу, не хочу, не верю. Вот ты знаешь, человек этот по судьбе. То есть какой-то кармический урок надо с ним отработать. И я вижу, что между вами наступит какое-то взаимопонимание. Человек, может, поменялся.